на стихи Елены Малишевской. Предположим, теперь возникает в углу нарисованный углем дом, огнями плывущий на темном лугу, белокрылкою гоголем. Он плывет одиночкой, вокруг чернота, где все тихо так. Лишь глазами поводит ночной капитан, трубкой пыхает. Где-то берег другой не достанут глаза. Город-мельница, просто звездный туман, горизонт исказя, мелко сеется. Будет снег, будет день, будет хлеб на столе, дароносится. Неужели терпение на этой земле даром сносится? Если в ночь ты огнями плывешь, не уснешь на фарватере, то по травам волнами прокатится дрожь, как ура, многократная.